Так, семья украинской степной э, сгадяча. Первый улей. Будем сейчас гнездо разбирать. Без дымаря, без ничего, ну димер на вся, всякий случай стоит. Э, так, сегодня 24... 24? 24 сентября 2016 года. Так, начинаем. Так, держи. собираем. Где ты скрепки? Угу. Вот вижу. Возьми с сколько они занимают рамок. Ну что, кусаю все еще так сейчас так останови Я пока не вижу. Так, бери, снимай, снимай пчел, с близко снимай. Так, занимают одну, две, три, четыре, пять, шесть на всех есть, но четко 6 занимают межрамочных. Все, закрываю. Все, пчелы спокойно. Это украинская степная сгадяча, между прочим. Сейчас ставим. Так, теперь будем ставить им полоски от клеща. Так, полоски Вородес. Российского производства. Так, э, Так, вот так берем по быстренькому. Так, понемножку, полигонько опускаем. Одна. Так, теперь вторая. Одинокая пчела, что-то летает возле меня, но ужаливаний пока нету. Так. Ну, на этом. Репортаж. Не, ну, тут не закончишь, просто остановишь. Потому что будем снимать следующую сгадящую украинскую степень. Так. Все. Понемножку. Ставим посередине. Все. Можно гнездо закрывать. Это уже нормально. Так, вторая украинская степная сгадящая. Опа ну то есть с маткой сзади. А, Чего так? Ничего. Давай. Я за... не помню, ставил я тут, отвечаю, не ставил. Потому что с работы придешь. Что успел сделать? что он не успел. Ну вот, он. нет, не стал Так, ну, две, две украинские степные, вот они. Ну вот, какие они. Снимаюсь близко, ну видите, что укусы сумасшедшие. Там меня просто, как говорится, Див, дива Дивная, что? Так, э, две скрепки. Остановли.